сказав що а, На Фондазі зовсім не довіряють українським ЗМІ. Ну, Напевно, я знаю, яким ЗМІ там довіряють, не довіряють Первому, первому каналу російському. Так Я хочу запитати, чи це означає, що задовільний Донбас українським ЗМІ треба давати картинки про розп'ятих хлопчик? изнасилованных бабушек, ну и то хочу, то муть, я думаю, в первую я понимаю, я только хочу уточнить, что картинки твои казаны будут. Что... Okay. Понимаете, как, -то? оно, на... что нужно? Нужно правду говорить, нужно проверять информацию. И когда люди, вот я сам родом из Луганска, так что вот тоже вам вот платят, наверное, по происхождению, по крайней мере. Значит, и когда я с вами в Луганске говорю, ребята, как вы там можете поддерживать сепаратистов, которые вас бомбят? Мы что, не видим, что обстрелы со стороны счастья, а в счастье стоит украинская армия? И вот когда идет ретрансляция лживых месседжей власти, не проверяя информацию, а можно проверить информацию, что журналистов в Луганске не осталось? Можно проверить информацию? Это не делается. И таким образом теряется население. А это свое, это украинское население. Его терять нельзя. Его надо завоевать правдой. Эти люди, если они будут видеть, что украинское телевидение, украинские медиа адекватно отображают то, что происходит. истории, о повешенном мастерстве да, продали мальчику. Реальность наша а, не менее страшна, и наша задача это показать. Вот У нас это, опять же из Луганска был, был пример, ситуация была в качестве контртезиса относительно того, что не надо ездить, там, и не надо показывать э, с территории, э, э, Один журналист ездил недавно в Луганск, в Луганск и побывал в местном морге. Оказалось, что в этот морг ни, ни разу не заходили ни разу не звонили, не захотели никакие представители украинских, там, украинской власти за последние несколько месяцев, а у них лежат три трупа, неопознанные, без, без холодильников, просто стоят в гробах в улице. Ну, то есть вы можете себе представить, что из три трупов там за, за два месяца произошло, и он был первый человек, который это обнаружил. И, и он обнаружил он это, потому что он поехал на эту территорию, и он обошел ногами и посмотрел, что там происходит. И он смог это. Зрозуміло, будь ласка, запитання звідки. Здравствуйте, Мужденко Сергей Херсон. У меня к Наталье Легачеву вопрос. Вы сказали, что джинсы количество уменьшилось, да, и в том числе в районе прав президента. Последних в мае количество джинсов уменьшилось. Так вот, у меня есть такой пример. На одном из херсонских сайтов, журналист, который, которого здесь сидит, 8 мая в разгар президентской кампании вышло 9 новостей. Все девять были джинсов. Фактически все региональные сайты практически переполнены джинсом. Кроме джинсы ничего нет. Объективной а журналистики в регионах практически нет. На чем вы основываетесь, когда говорите, ну, на каком мониторинге вы основываетесь, когда говорите, монитория? Вы, а, вы, Европе, вы не, не услышали очевидно. Я сказала, что во время президентской кампании мы зафиксировали президентское в мае э, уменьшение количества джинсы, а вот во время парламентской кампании наоборот я сказал в мае, в президентском, 8 мая. Я шел например, привел пример. Я, я могу говорить только о телевидении. По нашим мониторингам на телевидении во время президентской кампании было меньше джинсы, чем во время парламентской кампании. Я просто что узнать сайт, радиокомпанию. Я сумнел. 10 из сюжетов. Заберите микрофон, будь ласка, но я Тут вы на вашей лице чуть-чуть. Во-первых, джинса есть. Просто ее стало еще больше. Я говорю, Наталья, прошу вас. Анна Лапарова, из Киевского национального университета Кумини Шевченко, аспирант Кумини журналистики. Я вас хотела спросить, а, отвлекаясь немного от темы войны, какими вы видите журналистов, а, точнее, чему им стоит научиться сейчас в новых условиях конгрегентных медиа для того, чтобы соответствовать потребностям нынешнего дня? И какой вы видите, будет каким вы будете видеть будущие прессы в ближайшее время? Будет Допово, ли она? Все, Вопрос, в принципе, ко всем это панове в картаде с Росси, и ктось, я а, вы я кто хочет начать ее передать? Богдан бы Кровотечение останавливает. Надо научиться. журналистам. И вообще, это очень важно, на самом деле. Ехать туда, ехать и ехать. Я что просто мы делаем на экзамене. Такий час. экзамен. Я частично согласна с Баданом. Действительно, вот мы э, за последние полгода были вынуждены э, обучиться очень многим вещам, которые раньше журналисты, допустим, не учились. Мы разбираемся в плане жилетов, например, производителя глобальных плановых жилетов, и так далее. Да? Это большой прогресс относительно того, относительно э, велосипедных шлемов, на которых мы на Майдане стоят. А медицинские тренинги прошли тоже наши все журналистов. Но э, это специфическое требование времени. Война у нас будет не всегда. А, к сожалению, у нас есть некоторые тренды, которые мы видим в редакции, потому что у нас есть программа между обменов, у нас есть программа литературы, где мы видим э, массу выпускников из разных вузов, из разных регионов, из разных возрастов. И я должна констатировать факт, что, к сожалению, мы видим целое поколение журналистов, которые не имеют никаких навыков. И это не преувеличение. У них проблемы абсолютно с каждой стадией журналистской работы, начиная от генерации идей, заканчивая сбором, ну, сбором информации, там, формулированием, о чем ты будешь писать, написанием лида, пониманием, какая должна структура статьи и, собственно, написанием так, что такое что ты Учиться стандартам, учиться писать, учиться, я учиться, учиться, учиться. Я вот очень коротко добавлю, что стандарты, на самом деле, о которых мы так много говорим, базовые, да, они модернизированы, значительно базовые, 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 они не поменялись с конце 19 века. Потому история про то, что нужно проверять информацию, что нужно ее подтверждать, что нужно оперировать другим источником, потому что это все того, как мир. И поэтому не нужно ничего нового учиться в музыке, всем но не надо изобретать велосипед в том с точки зрения того, что, ну, то есть, как правильно, нужно учиться, да, нужно, но сначала нужно освоить базис. И если, да, сначала ходить, потом делать, если вы не ходите то на велосипеде вы кататься научитесь, Не можна думати о тому, що не вміє хотіти, можна навчитися все остального, літати на нову, кататися на велосипеді, так захопитися питання на велосипеді, що не будеш ніде ходити, то я говорю, підтримавши попередніх спікерів, як я можливо правильно зрозуміла вас, час, коли спалахнула так звана соціальна журналістика в мій час, коли я нею займалася, це було трохи <му> інше. Так, журналістика, а жизнь. А зараз соціальна журналістика це можливість кожному з нас, кожному, кому доступний інтернет, стати журналістом. Тому на, я в майбутнє журналістики бачу підвищення ролі якісної журналістики, не в тому значенні люди це сприймають, що просто «хорошо», а саме якісної журналістики тої, яка дає аналіз, що це хоче. Ні, що це, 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 це ж таки журналістика, це не переспів, який ми читаємо один в одному в постах. Через те, звичайно, оцей перехід від людей в якісно журналістики безперечно починається із того, що їм треба бути особисто, їм треба вчитися, треба прочитати дуже багато книг для початку, щоб коли людина, яка приходить на інтерв'ю. Тільки що ми з ким про це говорили. Вона навіть не, не те, що не поцікавилася темою, яку вона зараз буде з тою людиною, як і до інтерв'ю, але вона навіть не знає, з ким вона говорить. Вона підходить до мікрофон і каже, ну скажіть мені, що ніби. І йде. Оце рівень абсолютно правильно колеги кажуть, що це жах. І звичайно, проблема освіти, тому що наш факультет журналістики, коли ти приходиш на п'ятому курсі. Теші имена, які їм нічого не говорять. Часом кажеш, я не буду на це прилікатися, це, це в гуглі знаєте, а я поки що вам далі розповім. Тобто не розумієш, з ким ти говориш. Дякую. А, я, ти так, я, я ще раз сподіваюся, що це серед тих багатьох книжок, які треба <постив> прочитати, є і роман Бугата Шайки у мінімум голосу, <постив> а, <також, постив> а, <також, постив> а, а також його оповідання. Я хотела сказать еще два слова. Мне кажется, что э, должен, стать, должен, должен появиться еще один тренд. Мы а забыли о таких программах, которые были у Олега Росенюк, когда-то, э, когда показывали простых людей не в качестве объектов а чаще объектов, чернухи которая была характерна 2010, 2009, 2001 до революции А когда через микро проблемы показывали огромные проблемы. Когда это еще во время Кучмы, я говорила, что на самом деле у Олеги семью программа намного более острые и намного более значимые, чем многие политические программы, потому что она через, казалось бы, микросоциальные конфликты показывала все изъяны системы. Вот такой журналистики у нас сейчас не хватает. И когда говорят, что слышат голос Донбасса, то голоса Донбасса бывают очень разные. Но я могу согласиться с тем, что на самом деле очень мало и редко показывали те программы, кроме запрещенных копанок и то, которые в основном показывали зарубежные журналисты, да? но реальных проблем и шаг, и трудоустройства, и школ, и так далее, и так далее, А таких проблем во многом. нашем, в нашей стране, во всех регионах полно, через які можна показувати типизацию, давать типизацию всієї країни. Вот это Все вот тоже важно. Скажите, раз тоже важно, на устанах сказали, что это не важно, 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 что это Дякую. Максим Асафатов, Костейпер. У мене запитання до всіх учасників. Багато говорили про стандарти. Відповідно питання, які на вашу думку засоби масової інформації в Україні відповідають стандартам, про які ви... Чудово. Поскільки ви хочете, щоб вони назвали? По три? Громадська радіо. Можна закінчити. Громадський телебачення. Ні, я б Я хотів, так, да, сказати але ми теж не відповідаємо всім стандартам. І насправді я вам ставив питання на ну, запитання. А чи ви, а чи ви впевнені, так, що ну, намагатись не повинні, але чи ви впевнені, що якщо всі ЗМІ стануть різко відповідати стандартам, ну хоч вам цьому теж нічого немає. Ми бачимо, що не лише в Одесі є люди, які відповідають на запитання. Валерій Водович. И поэтому там а, говорить, вот да, южно нее приходится, но вот как аналитическое здание. Да. Это... Ну, что, что... Мы, да должны... мы не должны сводить журналистику только к информационной журналистике. Я считаю, что в информационной журналистике у нас пока сейчас нельзя назвать ни одного издания, ни одного телеканала, э, который соответствует полностью идеальным журналистским стандартам. Есть только те, которые стремятся к этому. Что же касается, ну, есть много других форматов, аналитика, публицистика, колумнистика, и там, и у нас есть много качественной журналистики, «Зеркало недели», журнал «Украина», и журнал «Новое время», и некоторые телевизионные проекты, то есть это есть. Информационная журналистика, да, правда? Понятно, что не хочется назвать кейт Пост. очевидно. Мы считаем, что мы не случайно получили медаль, что мы получили именно за СССР. В частности за соблюдение стандартов, за о событий в Украине и так далее. но, да, это была большая пауза. Но понятно, что нам тоже очень много не хватает для того, чтобы соблюдать стандарты. Мы достаточно самокритичны, мы это не отдаем отчет. боюсь, что я не буду называть никаких других стандартов. что это вот, как дать простой ответ, такой простой и понятный, сложный вопрос, сложный вопрос, нельзя сказать, что абсолютно, вот э, есть, например, какое-то издание, да, не знаю, там, «Грузовая Украина», которая соответствует, и, кстати, такое есть, наверное, которое абсолютно соответствует стандартам, на него мы должны равняться, это шарм-транспорт, так не бывает, мы всегда должны стремиться становиться лучше. А если, э, я немножко не закончила, Андрей, что касается, я могу рассказать, «А -то это... только, хорошо, только за себя, ЛБ э, э, всегда было, есть, я надеюсь, Там суб'єктивна журналістика, в тому що касається аналітики. А в новистях, як сказала, Людмила Олександр на батька Ястрайов. Демократія, це кажуть, щоденне виправлення погорог, тому не немає. Назвати приклади також не, не можуть, бо надто багато а знання про не жаль і скоро. Отже, не здобув, що не Але демократія треба наробити помилок. Don't worry.